Ирина, Лидия Федоровна, возраст на будущий год 80. Я прочитаю свое стихотворение «Гимн моей деревни». Не ищите меня среди бетонных трущоб, среди чахлой травы и дорожек заплеванных. Я хочу хоть немного пожить, чтоб у пологой горы, у березок раскованных, чтоб будил по утрам голосистый петух, омывала роса ноги белые и туман за окном, как лебяжий пух, и рябины в руках гроздья спелые. Заскрипела калитка в первозданной тиши, и в дорожную пыль стопами босыми провожает меня из травяной глуши рыже-белая кошка глазами раскосыми. По острому камню, минуя ручей, поднимусь на взгорок скошенный, батажок подберу у дороги ничей, сено клок шевельну с воза сброшенный. Захлебнусь настоем пахучих трав, отдохну на пенечке стареньком. Ах, как был мой прадедушка прав! Мир большой, в озерушке маленьком.